Всем большой привет! Сегодня у нас очень вкусный салат с овощами, пастой и копчеными сосисками. Очень сытный, дачный вариант семейного ужина на природе. Нарезаем сладкий перец соломкой. Помидоры такими вот небольшими кусочками. Нарезаем маленьким кубиком свой любимый сыр, можно любой, на свой вкус. Нарезаем колечками сосиски, у меня охотничьи, копченые. Нарезаем мелко базилик, петрушку. Все ингредиенты соединяем, оливки по желанию я добавляю. И главный сытный продукт этого салата – это паста из твердых сортов пшеницы. Варите согласно инструкции в подсоленной воде. Макароны должны быть аль денте. Немного легкого майонезного соуса, плюс сметана, плюс немного горчицы и перемешали. Добавляем к салату и перемешиваем. И сразу подаем к столу. Кстати, очень-очень вкусно. Такой себе а-ля итальянский рецепт салата по-нашему. Желаю вам побольше приятных позитивных моментов в жизни, хорошего настроения и приятного аппетита!